помощник у тебя. Где-то сын пропал. Что-то писал, и где-то, наверное, хотел прийти помочь, и что-то затерялся где-то. Чернила кончились. Кто? Что кончилось? Чернила. А, чернила. Ага. Чернила кончились. Елена с Москвы передавала нам привет. Москве привет. Да. Спасибо, Елена, за приятный комментарий, Да, за хороший. да. И Татьяна нам с Петербурга. О, Питеру большой привет. Да. А что, с Москвы небольшой? А в Москву О, небольшой? Питер это... Ну, Москва. А у меня Москва любимая. Не, у меня все любимое, ребята. Я поехала в любой город. Да? Так что вам всем приветы, мои хорошие. Я поехала хоть куда. Я очень люблю ездить и Все мы считаю... люди одной земли. Да, и я считаю, что каждый город, вообще все красиво и все замечательно. Везде хорошо, везде люди живут. Так дело в том, что есть что посмотреть, и приятно все равно походить, посмотреть. Каждый город хорош по-своему. И в каждом городе есть плохие места, правильно? Да, это все как везде. А вот в Днепрородном у нас нету плохих мест. Ты заметил, у нас все везде как положено. Сравнила городок. Ну я вообще... А ты видел, как другие городки из Асерна середину уберут, а по краям везде мусорка. А у нас такого нет. У нас везде порядок. Единственное, только дороги, конечно, подделать бы еще. Ой, и опять курить, и опять курить. Ну сколько можно? Так ты вышла через 3 часа. Не надо сочинять. Я вижу вот по этой баночке. Вот. Видите, какой он отмазывается? Вот я вижу по баночке. И вот еще, посмотрите. Когда я высыпаю. Видите? А он мне хочет лапшу на уши повешать. Да, Тронь? Я вижу по банкам. 2 банки полные. Масло надо кушать, чтобы лапша отпадала. Да, да. Лапшист. Хочет, как всегда, Таня лапшу повешать на уши. Это он любитель только так. Так, ну все. Сейчас дочищаю лук и буду зажарку делать. Так, ну все, супчик я довариваю. Уже все кинула сюда. И вермишель, картошку, плавленые сырки, зажарочку, перец, соль, кориандр, мой любимый. В общем, все. Сейчас закипит. И можно выключать и кушать. Так, сыночек позвонил. Не позвонил, а голосовой написал. Мама, как у вас дела? Что делаете? Я ему написала. Да ты там, по-моему, папе что-то нужен. Вот видите, он примчался. Дитё мое примчалось. На помощь папе. Хотя ему, наверное, 100% некогда. Сынок, он как начал корябаться, он мне стенку поцарапал. Как скочил с дивана, ничего не поймет. Вот так вот весь с ума сходит. Прыгнул на задние лапы. Ого, видал, какие у него зубы? Нехрен ему дома делать, потому что... Мой хорошенький. Сынок, а ты что приехал? Ничего, ну ты же написала, что лучше приехать. Что приехал? Ну да. Что там папе, помогать надо? Ну сейчас там он что-то заливает. Так ты переодевайся. Я уже переехал. Где ты переоделся? Так ты в чистом. В смысле? Ну, в одежде. Как грязно это. Какая она грязная. Ну ты ж так в гараже не работаешь. Я же не буду говно там черпать. Ну, вымажешь. Вымажешься. Где обшу? Доску? Ну, все равно пылюка будет. Это тебе. Что там, суши? О, смотри, даже заиграло это вино. Посмотри, как холодно Тепло ночью. стало же сейчас. Смотри. И играет, ребята. Я на Троня ругаюсь, я говорю, давай его домой затянем. Ничего с ним не будет. Оно играет потихоньку. Оно потихоньку играет. Ну, играет, да, видишь, оно чуть-чуть сдувается, а потом падает. Потом поднимается опять. Так ты что, все подмерзает кругом. Сына, ты мне, если что, может, я как буду, выберусь в город, на кладбище мы поедем. Чтобы это,
ну, за тюлью, может, с тобой заскочим, посмотрим. Да где-то заскочим. Да, или тебе, если срочно надо, приедешь, и мы поедем. За мной меня заберешь. А, ну так давайте так сделаем. Да? Приедешь, я и переодеваться, что я там, ну или переоденусь, там быстренько слетаем, да и все. Потому что я так не выберусь. Мгм. Ты знаешь, что мне это выбираться, тем более завтра должен же этот, папа говорил, скважину ж приехать уже делать. Видите уже? Да, Так и и всё. на таком месте неудачном. Я Каком? расстроилась так. Да ну, прям где ворота. Как будто другого места нету. Ну, он же искал, наверное. Ну, искал, да. Ну, так, ну, мне кажется, ну, что прям вот именно вот это место. Наверное, удобно, если там нашел. Что-то там вот дальше где-то папа это, они нашли. Он говорит, там опасно. Что там опасно, я не знаю. Ну, ему виднее с его опытом. Если он- А что там опасно, я не, ну, сказал, там опасно, нежелательно. Вниз туда пошли, там тоже такое что-то. Нет, оно там, что ему там? Ну, может ползти там склон, не знаю, может придавит. Это я круга не даже знаю. Но все равно. Хрен его знает. Если Ну, он в общем, скважины бьет на потоке, он знает, где вот он. сюда пришел, вот тут. Ну, ничего, вот тут. ворота можно перенести. И сказал, что это прям метров 30 глубина. Да, вот так аж. Да, ну везде по 50 у нас тут дал. Ой, Блядь, Вова! Фу, Вова! Ой, Вова! метров Ричард! 30, метров 30. Да ну, Хера себе, ну, всё равно большой. да и цена ж еще и цену уж поднял, потому что доллар повысился ж. Сколько метров? 2300. Метр? Ну да. Нихера себе. Ну а как по 3 бьют? Я знаю. По 2,5. Да и те, наверное, подняли, потому что доллар-то поднялся, все подорожало, и трубы, все подорожало. Поэтому они и цены поднимают. А что ж? Они же закупляют, он, считай, весь материал привозит. В принципе, если оно выйдет 70 тысяч, то это не Так представь, сколько там материал стоит. И плюс работа. Не кусой меня. А он с Каменки, сынок, он уже приезжал. Ой, ой, ну все, играться же. С ним же никто не играется, как Вова. Дерется. Вот смотри, он об угол, чтобы не ударился. Ой, все, игрушки, все. Вова, ну не заламывай ты его так. Ой, я не могу. Да, вот учись у Вовки заламывать. Как заламывают шею, голову. Сына, смотри, а то ты... Вова, ну смотри, а то ты, сынок, еще ему что-нибудь сделаешь. Смотри, кепочка он упала. Кепочка упала. Смотри, а то Кепочка упала. мне все кажется, что папа начинает это Да с ну ним не дуреть. кусайся, он больно кусается. Да, что он я больно сделаю? кусается, Ну, да. зубы уже такие. Так Ты он же меня клыки уже, кусает. Ты видел свои вот эти вот? Видел? Клыки. Ты их видел? А потом вот это на меня обижаешься. И Сам- меня сам кусает что? тоже, играется Иди и отсюда, кусает. иди гуляй. Дам больно. Ой. Кусучка, надо пойти глянуть, что папа делает. Да он там ничего такого особо не делает. И клыки всё, торчат. Ну не балуйся, ну Да, я обслюнявил уже Вову. Да, ничего. А персик к нам просится, слышишь? О, все. Сейчас забрызгает. В воде, ну иди отсюда. Ну что ты делаешь? Что ты слюни, вода, иди отсюда. Чертополох, иди отсюда. Иди, точно слюни, Вова, вставай, он тебя сейчас всего обслюнявит. Посмотри, слюни На висят. глазу какая-то херня, сопли какие-то. Так вот, Закисшая. надо убрать, да. Папа ему закапывает Вот, что-то, а ты оно... виделся, ты какой со стороны, ты виделся? Фу ты кипучий. Бандит, весь в слюнях, весь в соплях. Но он же разыгрался. Это Ему ведро у вас для азарт. него стоит, Ну да, это ж его ведро стоит тут. А Песя на говно изводится. Слышите, мои хорошие, смотрите. Ладно, пойдем. Песя, что там? Ой, вот так? Да? Это ж он к нам просится. Ну, иди. Ага, сразу перехотел, смотрите. Так он нашкрябал, смотри. Вова, посмотри, звездка. Ну так. Посмотри, он нашкрябал, тебя услышал. Собака, видишь? Посмотри. Вон, ребята, смотрите, нашкрябал. А вот так, если обои будут или тут ремонт, да я его пригэпаю тогда. Представляете? Тогда получит втыка. Натворил мне. Что-то папа делает, стучит, и все на одном месте стучит. Троица стучит на одном месте. Ну, сейчас сын приехал, может, быстрее будет стучать.
Так, все. Повздувалась он крышка. Яблоки варю курям. Все, мы покушали с сыном. Как раз он вовремя приехал на супчик. Горяченький, только выключенный. А я поем сейчас, ребята, кофеечек с казиначками. Казинаки. Вот такие вкусные, падла. Ой, вкусные. От них оторваться невозможно. Ну, потому что это семечки. Поэтому. Так, ну что, вот я вытащила коробку. Бо надо ж тут в зале прибираться. У меня тут такой ужас. Вот это обои. Вот это у меня в коробке лежали. Сейчас пойду тут вытрушу все. Я хочу их на чердак. Потому что они у меня вот там стоят в углу. Стояли. Вот эта свалка. Мне надо это все разгребать. Вот. Значит, вот это в этой коробке было столько обоев. Вот, мои хорошие, и выкинуть жалко. И вдруг они будут надо, понимаете? Тут есть рулоны, они вообще новые. Просто новые. Но для колхоза вот куда-то что-то... Вот смотрите, какие обои. Вообще новые. Какие-то с блестяшками тут. Они блестят. Я так поняла, это какие-то как потолочные. Как потолочные обои. Ну, в общем, и рулоны вообще новые, они запечатанные. Даже не знаю, какие там обои. Вдруг где-то что-то подстилать. Да может где-то и клеить. Это ж село. Ну вот я не знаю. Ну, на чердак съедят мыши, значит съедят. Сейчас попрошу сыночка. Он мне поможет это все перетянуть на чердак. Потому что надо эту свалку убирать. Порядок наводить.